Не просто стучит. Он еще и дымит, дурак. А что тут слушать? Ему срака. Всем привет! Настал новый день. Нам только что позвонили знакомые перекупы, предложили Nissan Almera 2006 года с маленькой проблемкой, ну для нас она маленькая. А проблемка заключается в том, что там тарабанит мотор. Будем ехать смотреть. Трос, на всякий случай, у меня в руках. Поехали. А может это не в Кландыш? Вкландыш? В Кландыш. Ну, весна. Вкландыш, Хасик, Песин. Давай, через 3 минуты будем у тебя. Давай. Мы позвонили нашему кенту, который продает нам этот Nissan, о котором вы уже узнали заранее. Подъезжаем к нему, забираем его и едем смотреть на наш новый проект. Приехали, забираем нашего. Вот приехали за Тохой. Ну все, наконец-то едем за тачкой. А куда ехать? На Отрадный. Так а что там вообще с мотором? Вообще отлично. Отлично? Отличный мотор. Ага, сел, поехал. Так в натуре сядете сейчас и поедете. Ну что, давай самое интересное, дергай капот. Мотор есть. Мотор есть? Кто на ключ сядет? Заведете? А где? Я в тачках не сильно понимаю, где эта штука. Заводи, да. Да. Да подожди, подожди. Хотел услышать последний стук мотора. Вася, если машина чего только стоит, вот, пожалуйста, Nissan. Nissan. Лобач Купил родной. Nissan. 180 тысяч Дальше пробегов, вы прикинь. знаете. Первый запуск нашего пациента. Первый запуск, который мы увидим глазами. Слушай, ладно, что ты. Он еще и дымит, дурак. Он не просто стучит, он еще и дымит. Цена, кстати, мы вам не сказали. 200. Машина 2006 года выпуска, Nissan Almera. Да. Мы не успели купить ее за 1,5. Ну ничего, мы купили ее у кентов за 200. Прикольно. Нормальные кенты, да? Нормальные кенты. Ладно, шутка, кенты реально нормальные. Все нормально, всем надо зарабатывать. Да, так состояние у нее, конечно, жирное. Смотри, сидушечка, Сань, как тебе? Да, ручечка подзаюзанная. Ничего. Так, ладно. Так, ну что, берем. Все, пап. Поехали. Все, так, ребята, вот денежки, а ключики? Это ваш бухгалтер, да? Я так понял. Да нет, просто деньги считаю обычно. Завгар. Хозяин оставил полный бак бензина. Бортовой ком, бензин, рулечек новенький. Классная тачка будет. Все, давайте, поехали. Скоро будет на просторах автория хорошая Almera. Так не тарабанит. Всех благ и зеленых бумаг! Мы решили не вызывать эвакуатор, не тянуть ее на трассу. Мы поедем своим ходом. Будь как будет. Не знаю, вам, наверное, плохо слышно, но мотор у нас стучит жестко. Ой-ой-ой, ох, тарабанит классно. О, мы уже километр проехали на ней своим ходом. Дымит как паровоз. Чух-чух-чух-чух, паровозик. Он бежит, качается, охает, старается. Если он доедет до бокса, это уже будет маленьким успехом. Ну, посмотрим. Ну, наверное, будет веселуха. Сейчас в этот раз руки эти не останутся чистыми 100%. Блин, ну мы доехали. Божественные японцы делают вещи. Машина со стуком в моторе проехала через пол-Киева. И ей абсолютно все равно. Она готова ехать дальше. Ну, давай, сейчас хоть ветра нету, нормально послушаем, что там тарабанит.
А что тут слушать? Ему срака. По-моему, там живет дятел. Вкладыш, чего надо дымить? Ну, это может просто совпадение, типа и то, и то. Так, кстати, она вообще прикольная тачка, ты посмотри, она реально нормальная. Ну, для 6-го года. Салендочки свеженькие, шаровайки классненькие. Я просто на расстоянии определяю, шаровая нормальная. Катализатор на месте, коробка сухая, днище целое, не гнилое. Здорово. -1, не? Не знаю. Не, пошел. Вот эта работа закипела. Конечно. Интересно все-таки увидеть что-то. У Ниссана все откручивается. Это же японский автопром. В Ниссане выхлоп откручивается. Класс. Смотрите, все крутится. Вообще без проблем. Ага, и вкладыши тоже крутятся. И вкладыши крутятся. Ну, скорее всего. Поддон на родном герметичке, это здорово. Сюда никто не лазил. Сейчас как тебя луцгну один раз, сейчас как луцгну тебя пополам, Не надо сейчас как луцгну тебя. Сука, идет, по-моему. Да нет, хреново идет. Да, нормально, нормально. Больно? Нет. Да, наконец-то. Ух, там валяется, елки-палки. Кусок вкладыша. Смотри, Ай, Там не- кусок- Ой, не вкладыша, ой, поршня. там кусок поршня, походу. Ой, кусок поршня, это а не вкладыша. А что-то, может, еще найдем там. Что ты нам Ой, приготовил? что там будет с цилиндром? Смотри сюда, это кусок поршня. Да. Да. Это кусок А он троила? Не троила, не? Не, Не ровно троил? работал. Так может еще Да не, побила там цилиндр? размолотила цилиндр. Не хотелось бы. Ля. Что ты там видишь? Отсутствие куска поршня. Юбки нету, видишь, во А втором? цилиндр-то неплохой. Да ну. Да неплохой, Я там не- нету я не задира. верю. Да нету. Ну, отсюда точно не вижу. А в Кландыше что, норм? Нормально. Нормально. Короче, я предлагаю снимать головку Нормально. и вынимать поршень. Может быть, нам повезет. Просто кусок юбки отвалился от поршня. Слушай, но мне это больше нравится, чем вкладыш на самом деле. Если там не сильно побило цилиндр, если его вообще не побил, это просто новый поршень и все. Я первый раз вообще вижу, что поршень вот так вот разлетелся, и машина после этого завелась и доехала через половину Киева на СТО. Całkiem nowa Almera. Снимаем башку, смотрим повреждения цилиндра, если нету, покупаем новый поршень и по схеме лачика, санечки, колечки собираем, смотрим, что получилось, моем. И, блин, ну классная Альмера, кстати. Классная Альмера, да. Смотрите, я вышел сухим. Нет. Забыли бачок открыть. Давай. Поехали. Воу! Тихо! Пошло. О, смотри, нормально пошло. Смотри, какой классный, зелененький. Все, блядь, поехали, блядь, куда? поехали, я тебя прокачу. Сейчас вскрываем головку. Вот там такая задирина, такая. Ух, напил в цилиндре. Классно будет, да? Ну, стружки я не заметил такой, знаешь, типа пылюки. Ну да, нема пыли. Масса вот тупички была. А уже все, в этот раз мы не В этот прогадаем. раз Саня должен провтыкать что-то. Почему только я косячу? В этот раз ты что-то выделишь. Да я всегда что-то втыкаю, успокойся. Я вон на B5 вторую передачу провтыкал, пока доехал. Да ты шо, смотри, какой Какой красивый. моторяка, да ты шо? Вообще, смотри, вообще. Ставим ставки, что мы увидим? Что ты думаешь, что мы увидим? По Я цилиндру? думаю, задир мы там увидим такой. Саныч, что ты думаешь? Я думаю, двигатель увидим. А я, ну это понятно. Ну вот реально, что ты там увидишь, думаю, при снятии башки. Я думаю, там будет все классно, фарт на нашей стороне в этот раз. Ну блин, не всегда ж попадать на какие-то капиталовложения. А вдруг там Нет, это размолотило все. капиталовложение в любом случае, только в каком количестве, зависит от того, что мы там увидим.
Да, там нормально все будет. Да, Ну там будет просто рисочки, полосочки, как на всех машинах. Ну, я думаю, все будет классно. Хотя тарабанил он по цилиндру конкретно. Лирку идем по разику, не? По разику? Да. Давай. Да слушай, нам еще головку. Ну ладно, идем по разику. Руки жирные, сейчас Давай, ты первый. Смотрите, как 40 килограмм поднимает 24. Опа! Опа! Ух ты ж! Шо? Жопа! 3. Твоя очередь. Давай. Оп. Прикольно. Оп. Тоже прикольно. Даже никто не убился, неинтересно. Так, стаканчики путаем местами, как обычно. Обязательно все в коробку, вот так, а потом куда попало, и посмотрим, заведется или нет. Нет. Он целый, смотри. Он реально целый. Ох, будет дело! Есть уже маленькая, но очень хорошая новость. Цилиндр не покоцанный, ни здесь, нигде не покоцанный. Пока проблема состоит только в поршне, но сейчас мы его достанем, посмотрим, что еще там внутри. Колено вообще отличное, смотри, ни полосочек, ни задирочек, ничего. Окладышек, смотри, чуть-чуть вообще. Вышел? Да. Просто не отпускал поршень. Просто. Покажи. Просто не просто. Покажи. А вот тебе и колечки залегшие. Ты видишь, какие они залегшие? Вот. Они забитые полностью. Они забитые и залегшие. Они еле-еле вон торчат вообще с-под поршня. Ну, компрессионные всегда все в порядке. А ну давай снимем 2 компрессионных И засунем? и засунем поршень. Давай. Он туда я должен, я думаю, он сделает вот так. Вон, смотри, маслосъемное кольцо. Ныряет без обжимки. Колец нет. Приговор. Нам нужен один поршень в стандартном размере. Комплект колец. Прокладка ГБЦ. Сальники клапанов, я думаю, тоже. Сальники клапанов. Притираем. Регулируем зазоры в клапанах. Цепь у нас бомба. Натяжитель бомба. Вкладыши бомба. Поддон на герметике. На сегодня наш день с Альмерой подошел к концу. Сегодня здесь делать уже нечего. Мы его полностью разобрали, нашли проблему. Проблема в оторвавшейся юбке на поршне. Завтра мы найдем поршень, подготовим все запчасти. Станем, я думаю, до завтра вечера. Послезавтра начнем, да? Послезавтра мы с утреца начнем, и до вечера машинка уже будет на полном боевом ходу. И потом днем помыть и посмотреть, что вообще из этой машины может получиться. Я думаю, будет прикольно. Она реально классная тачка. У нее даже новые опорники кто-то поменял перед тем, как застучать моторы. Классная. По лонжерончикам все, вот, все точечки, все прикольно, не битое, все пластмассочки на месте. Должна получиться классная тачка. Tomorrow. Всем привет! Мы нашли запчасти чуть быстрее, чем мы ожидали. В общем, что мы купили? Мы должны были купить один поршень, который у нас развалился. Мы позвонили нашему подборщику запчастей, он нам сказал, комплект поршней на эту машину Nissan Almera N16 1.8 стоит, вот как вы думаете, сколько он может стоить? 1300 гривен. Мы просто обалдели, поршни новые с пальцами. Купили мы еще прокладку под головку, сальнички клапанов, герметик для наших передних крышек и всего остального. И, ну, соответственно, поршня, колечки. Масло. Вкладыши оставляем старые. Вкладыши оставляем старые, они в хорошем состоянии. Купили еще масло и новый фильтр масляный. В принципе, больше нам ничего не нужно, так что погнали, Саныч. Погнали работать. А я, конечно, как всегда, головкой буду заниматься. Ну да, но у меня просто ручки трясутся. У меня трясутся ручки, поэтому дело с сухариками я не могу иметь. Короче, давай, чтоб по чесноку. Давай. Вместе собираем низ, Нет. вместе собираем башку. Да.
Стаканчики путать? Ну, конечно, как обычно. Стаканчики, вы как считаете? Я думаю, стаканчики берем, просто головку сейчас переворачиваем. У нас не гидрокомпенсаторы, а стаканчики здесь. Переворачиваем, делаем вот так, а потом ставим их наугад. Сарказм. Да, Лех, так сделаем. А как потом обычно. заведется или не заведется? Ну да. Не заведется. Я так пробовал. У меня когда-то коробка перевернулась, я их накидал вот так вот, как есть, наугад. И все, компрессии ноль. Я тебе объясню, в чем разница гидрокомпенсатора и стаканчика обычного толкателя. Гидрокомпенсатор, как на видосе с Лачика, мы прокачивали. У этого толкателя нету никакого, толкателя, гидрокомпенсатора. У него просто есть упор клапана и все. Для того и на этих моторах надо регулировать клапана. Регулируется клапана как? Либо стачивается немножко ножка клапана, либо отвозится к токарю и стачивается вот этот маленький упорчик. Ну и самый идеальный, как книжка пишет, покупаются новые стаканчики, но они идут под заказ, их надо ждать. Ну, у нас времени нету, так что если у нас будет сейчас регулировка, будем пилить как-то, пробовать. Поршня мы перепаковали. Идем моем цилиндры и пыжуем их, да? Пока Леха сношается с головкой, мы идем отдыхать, собираем низ мотора. Ну, если что, рассухарим старым народным способом. Ага, засухарим каким способом? Тем же самым. Жигулевский рассухариватель есть? Есть. Ну все. Не надо. Все будет огонь. Кстати, вот этот способ дедовский рассухаривать молотком, это не всегда приводит к добру. При ударе молотком клапан, ножка клапана царапается о тарелочки, о сухарики, и потом, когда собирает это все назад, оно царапает сальники, и со временем сальники изнашиваются быстрее, чем надо, и начинается опять масложор. Если у вас ножка клапана поцарапана, ее нужно полировать. Не все так сладко, как хотелось бы. Всем выпускным клапанам пришел конец. Выглядят они примерно вот так. Мало того, что на них раковины, так они еще и забились очень сильно. Соответственно, клапан очень сильно поднялся вверх. Клапана по-любому были зажаты, их просто вовремя не отрегулировали, они тупо сгорели. Ну, если собрать так, машина заведется, но ездить она будет недолго, клапан сгорит рано или поздно. Так что было принято решение их поменять. Сегодня мы их тупо нигде не нашли. Обзвонили всех знакомых, всех, кого знали, нету нигде. Максимум, что нам могут помочь, это завтра на утро, так что переносится наше мероприятие до завтра. Будем собирать уже завтра, а сегодня будем уже отдыхать тогда. Все, так что всем до завтра. Всем привет! На часах у нас 4:30 вечера. Мы большую половину дня просто в тупую прождали выпускные клапана, которые у нас, как вы видели, сгорели. Сейчас мы едем забирать их. Они приехали на станцию к нашим товарищам, заказали доставку туда. Сейчас едем забираем. Леша тем временем притирает и сухарит выпускные клапана. Сейчас мы забираем наши клапана, собираем головку. И будем стараться сегодня все сложить это до кучи и завести ее. Счастливая встреча с клапанами. Прикольная станция у пациков, да? Стоят, крутят, тут тепло. Клапана. Келяпана. Клапана. Новенькие, классные. Смотри. Фух, наконец-то. Забрали клапана, погнали в бокс. Короче, сегодня мы опять ничего не собрали, потому что новые клапана
поставили, и у нас получились большие зазоры. Уменьшить мы их своими силами не можем, у нас нету приспособы для того, чтобы прирезать клапана, посадить глубже, так что завтра с утра завезем знакомому, он нам это сделает, надеемся, очень быстро, и завтра соберем. Что, ребят, настал третий день нашей истории с Ниссаном. Взяли головку, везем ее в токарь. Погнали. Все, спасибо, я очень жду. Спасибо. Ну что, сегодня должны отдать. Может, сегодня хоть соберем ночь. Вы делали Nissan Almera? Ну, Конечно. Какие вы зазоры? Вот я же тебе еще раз говорю. Вот такие, как Правильный надо? зазор, у него там 0,37 максимальный, он даже 0,40, он нормально работает. Вот я Кашкай делаю, Ага. то же самое. Поэтому сразу говорим, то что каждый по-своему как-то мыслит. Ну, пускай вот 0,35 0,37. должен свободно проходить, 0,40 щемит. Давайте так. Все, вот это отлично. Почему? Если ты сделаешь 0,35, это у него почти нижний предел. Она у тебя обкатается, он тебе вернется назад. Понятно? Хорошо. Вот, поэтому все, договорились. 6.5 hours later. Все, головку мы забрали, клапана нам отрегулировали. Все, четко, пушка. Сейчас собираем. Надеюсь, больше никаких подводных камней не повылазит. Да, в принципе, все, уже головка готова, блок готов, прокладки по наличию, герметики все есть. Ну, осталось только собрать. И разве что, если мы что-то не сломаем, как всегда. Опять заступаем в ночную смену. В ночную смену. Сейчас уже сколько? 9:30? Состояние под капотом вот такое. Мы заряжены на работу. Погнали. Можно поджарить сардельку? Как вы думаете, в буржуйке? На отвертке. Почему бы и нет? Блин, это долго ждать и печет в руки, слышишь? Что, идейка так себе была, да? Надо придумать какой-то держатель. Например, шампур. Культ-то хочется. Лучше. Берем шайбы, берем болты. Да? Да. Ну так тут смотри, на хороших прокладках, как Эллинг у нас, пишется сразу моменты затяжки. 29 ньютон-метров, потом 59 ньютон-метров. Потом почему-то опять 29 ньютон-метров. Это типа как? Расслабить и потом опять затянуть? О, боже, как это понимать вообще? Смотри. 29 ньютон-метров, потом 59, потом какой-то квадратик, и не на нашем написано опять 29 ньютон-метров, 50-55 градусов дотянуть. Может, это надо расслабить, опять затянуть, ну типа, есть такое, бывает такое, что когда металлопакет, затянуть, немножко расслабить, потом опять затянуть и обтянуть. Как оказалось, это немецкий. Саня, есть немецкий? Знаешь немецкий? Свайный цуцик. Свайный цуцик. Свайный цуцик. Das ist fantastisch, ёпта, ты что, немецкие фильмы про любовь не смотрел? Короче, японская машина, а немецкие запчасти. Это не по-пацански вообще. Согласен. Ну, Саня, надо гуглить, короче, в гугле. 30 ньютон-метров, потом 60 ньютон-метров, расслабить, опять затянуть на 30 ньютон-метров и довернуть на 50 градусов. У каждого бугелечка есть свое место. Они все пронумерованы, и местами менять их нежелательно. Они проточены под вал, под головку. Вот как оно стояло, так и нужно собирать. Вот. На каждой шестерне на распредвале есть метка. И на цепи, соответственно, тоже. Вот она желтым маркером обозначена. То есть нам надо выставить на ГРМ, чтобы вот этот желтый маркер на цепи совпадал с этой полоской на шестерне. Точно так же вторая шестерня на распредвалу должна тоже совпадать. Ну вот как это выглядит на моторе. Вот раз меточка совпадает, вот два меточка совпадает. И на коленвале такая же, только не желтая, а серенькая. Вот, в принципе, вообще даже легче, чем ремень, наверное, натянуть. Просто больше разбирать. Едем дальше. Все. Заводи, Сань. Обязательно.
При каждой сборке ГРМ надо прокрутить мотор. 2 раза надо прокрутить коленвал, чтобы убедиться в том, что у нас клапана не достают до поршней, потому что может быть беда серьезная. Кто-то видел монтировку? Я ее 15 раз уже сегодня ищу. Вот эту? Не другую. Ну ладно, я попытался. Собрали, ставим гофрочку и пробовать заводить. Заведется или нет? Я надеюсь, да. Я думаю, так ту-ту-ту-ту-ту. Или нет? А чё вы, парни, такие невеселые уже? Я устал. Да я тоже, я реально. Ну это пока вы не почитаете комментарии на эти потом. Какие вы мотористы? Моторюги мы от бога. Ну что, Кто будет заводить? первый пуск? Иди заводи. А чё я? Ну ладно. Так, мотор мы покрутили, там. Сейчас, как всегда, сел аккумулятор. Массу прикрутил? Да. Странно. Ты так завелся хорошо. А чё он так завелся классно, заглох и больше не хочет заходить. Но звук компрессии есть, это меня уже радует. Блин. Как вроде распредвал подключен. А где он? Вот. Да. Коленвал не снимали, да? Датчик коленвала. Но я не снимал. Катушки? Да ну ты что, с ума сошел? А ну выкрути одну, давай искру посмотрим. Да ну ты шо, ну она завелась, Лёв. Там есть. Ну подключи сканер, посмотри. Положение дроссельной заслонки. А, она не защелкнута. Ну все. Просто она одета, но не защелкнута. Нет кодов ошибок. До ремонта было лучше. Она хоть заводилась. Это интересно, что и льет. Ну, льет, может, реально скакнули. Давай искру проверим. Искру, да, давай. Искра есть. Хорош. 8, Сань, скакнули. Давай еще одну. Если во втором тоже в каком-то другом 8, значит точно скакнули. Хорош. 8. Не, Сань, меток нет. Они где-то... Они скакнули. Она вот это завелась первый раз и все. И что-то пошло там не так. Я устал. Ну, как бы, Все. да, на этом все. Так, продается Nissan Almera, там тра-та-та, 3 рубля, да? Ой, какая лиса! Смотри на него! А! Я реально не понимаю, как это, ну, компрессия 8. Она завелась первый раз. Ну и все. Не заглохла. Ну, скакнули метки. Все, ладно, давай быстренько переставим. Сейчас. Это вот тупо быстро, смотри. Вчера мы так ничего не сделали, психанули, пошли домой и решили сделать уже какие-то решения принимать по утру. Сегодня пришел с утра в бокс и, блин, уже снял клапанную крышку, выкрутил там катушки, поднял машину, хотел сливать масло, и батя мне говорит: вскрытие покажет.
попробуй капнуть в цилиндре немножко масла. А вдруг, ну, хуже не будет, мало ли компрессия подымется после сборки. Хорошо, что я его послушал. Капнул я масло, и она запустилась. Паровозик, дыр-дыр-дыр, а в трубе 13 дыр. Раз, два, три. Паровозик. Дыр-дыр. Раз, два, три. Ну что, это можно назвать победой. Наша тачка готова. Сейчас отправляемся на мойку, фотографируем, пилим сторис в Инстаграм и ждем нашего покупателя. Все, покупатель нашелся. Сейчас будем с ним встречаться, будет смотреть. Ну, я думаю, сделка состоится. Ну, хотелось бы как минимум. Так почему нет? Цена хорошая, ниже рынка, как обычно. Ниже рынка, как обычно. Ну и состояние. Как впечатление в ходу? Пушка ракета. А тут 6 передач? 6, если заднюю считать. R, да. Ракету. Если с ракетой, то 6, да. Если еще нейтралку считать, то 7. Блин, мы ее, короче, купили со стучком. Подкинули 4 поршенька новые. Ну, нормально сделали. Колечки, поршенечки, прирезали клапаночки. 8 клапанов, кстати, новых. Забираешь? Да. Все, по рукам. Так. Машина хорошая, мотор, пушка, ходовка, реально там ходовка, там новые болты, на видео посмотрите, там новые стойки, новые опорнички стоят, ничего не тарабанит, не стучит. Пушка, кондер работает. Реально, если вот для себя брать, ну, такую тачку брать можно. Ну что, ребят, наша неделька подошла к концу. Мы ее закончили на приятной ноте. Сегодня мы закончили ремонтировать наш Nissan. Машинка получилась классная. Мы решили ее продавать, проверили силу Инстаграма, выставили историю и долго ждать не пришлось. На устранение стука в двигателе было потрачено почти $200. Были поменены 4 поршня, колечки, прокладочки. Собрался мотор очень даже неплохой. По кузову тачка, пушка. По технике, по ходовке делать ничего не надо было. Мы выставили сторис в Инстаграм, тачку купили с первого показа. Блин, это успех. Это успех, было заработано. Сколько было потрачено? 200, машина 200. Это у нас, да, 1300 плюс. И спасибо вам, что вы смотрите наше видео. Нам очень приятно. Оставляйте комментарии, как всегда. Пальцы вверх. А может вниз. Ну, Колокольчик. Нажимайте колокольчик. Колокольчик.